Привет. Вы откуда будете? днепр Луганск. Ты из Луганска? Да? Что такое Перник? Перник это ресторан. Понимаю. Ну раньше был ресторан, сейчас Все. Мы уже там. Принимаю. Ключевое проверочное слово, потому что тут сейчас многие под Луганским. Не mm. что такое. Как у вас там Луганский сейчас? Да ну все отлично по сравнению. Ну, вы с каким годом хотите сравнить, так чтобы примерно понимать? Ну, с 14. Ну, грубо говоря, 14 и сейчас 25. -й. Ну да. Ну, пока как Россия ну, не это, Ну, это, грубо говоря, как. Я даже не знаю, с чем сравнить. Село какое-то Новоселовка, грубо говоря, город Москва. Не ну, не, сравнивать по... 14-й. Ну, 14-й. Ну, как. Какая, зарпла... Если, как... Какая зарплата шахтеров была в Луганске в 2014 году? В 2014 году ну, зарплата в... шахтеров в баксах, была... В баксах, чтобы <говор> понять. Нет, не было. Сейчас, сейчас я вам скажу. Зарплата шахтеров была в 2014 году где-то где-то 3-3,5 тысячи. Да рейт. ладно, ты расскажешь мне. В Луганске. Ага, пенсия была там 1700 Вы спрашиваете за зарплату? Да. Шахтера зарплата была штука полторы. А те, кто в Ровеньке антраците так там Но и попробовали. У, у меня отец работал на шахте. За 3000 За, за, за три за за тысячи он работал. На какой шахте он работал? Последний раз он работал на шахте по тухаль это где она? В Павлограде. И ты хочешь сказать, что в Павлограде, там где пласты размером почти под полтора метра, такие маленькие зарплаты? Да. О, ну хорошо. А сколько сейчас зарплата в Павлограде? Я сейчас не знаю. Сейчас а сколько пенсии. зарплата сейчас в Луганске? Я И не, не знаю, стоит. я не шахтер. Ну хорошо, ну у шахтера сколько зарплат? Я говорю, я не шахтер, но а я кто не знаю, кто сколько кто кто -то, кто -то, У шахтера сейчас какие производства? Он... Какие производства работают в Луганске? Я на производстве не работаю. Ну я хорошо, знаю, где ты как... работаешь и сколько получаешь? Если это. Я сейчас работаешь. на пенсии нахожусь. Я не знаю, а, какие. Ты пенсия, на, что у тебя пенсия? По чем? Ты воевал? В смысле, по чем? Ну, ты... Не по чем, а сколько? Не, не я же не за деньги. Я говорю, пенсия по инвалидности или тебе. Но тебе точно не Нет, 60... Я по или лет ушел на пенсию? Ты мент? Ну, был раньше, да. Ага. Раньше был. В 2014 году при Украине милиционером был или полицейским? Был. А был. потом предал, да? Кого предал? Украину, клятву, ну кого? Ты, ты же клялся, ты же корочка. В чем предал? Ну, Нет, предательство. подожди, подожди, стоп. Подожди, стоп. Пред... Клятву предал? Нет. В смысле нет? Ты, опять, ты до сих пор воюешь на стороне Украины? Нет. А как так случилось? Если ты клялся, а потом клятушу отмотал назад, анду сделал. А что такое клятва? Ну, так украинскому народу клятва. Том, что вы ты вы отличаете понятие клятва и присяга. Да, не важно, Это два разных понятия. Хорошо, ты сейчас... Вы, походу вообще в армии служили? Нет, я не служил в армии. Присягу ты принимал. Не служили. Тогда, тогда откройте сейчас. Хорошо, хорошо. Расскажи, прочитать мне. расскажи мне Расскажи, что, что ты, между что... клятвой и хорошо. присягой. Я никому не клялся. Подожди, присягу ты принимал? Принимал. А украинскому народу? Да. Да. А потом что пошел служить на а потом украинский народ мне предал? А потом украинский народ меня предал. Так это ты и есть украинский народ. У тебя жена украинский народ. Мне украинский, украинский народ предал. Как тебя предали? Что ну, я пред... так. Смотри, я украинский народ, я из Донецка. Как я тебя предал? Я на тебя надеялся, что ты меня будешь конкретно, защищать. Конкретно вы. Смотри, я надеялся, а, что подожди, ты будешь я, меня все, защищать. Хорошо, я а смотрите, ты что сделал? С... А, теперь, а теперь смотрите сюда давай, мне внимательно. Давай. Вы мне либо послушаете, либо. Конечно, слушаю. Вообще, мне потому, даже интересно. Да, давай на 14 год так. уезжает из города луганска казначейство банки все инфраструктуры все уезжает меня оставляют на произвол судьбы здесь у меня остаются грубо говоря мои дети моя жена мои родители и т.д. и т.п. все мои родственники украина мне не платит зарплату я исполняю свои обязанности милиционера в четырнадцатом году когда еще власть полностью не поменялась. Я выезжаю на выезде, я расследую преступления, я сажаю, для преступников, я всю эту херню делаю. Так. В итоге что я получаю? То есть ты за деньги там тупо пошел, да? Клятву записал за деньги. Подожди, я кормить семью, за что должен? Я понял, понял, да. Но я попросту ты за деньги, да? То есть денег ну, нет, да и отменяется, присяга ты отменяется. Что? Дядя, ты что, тупорылый? Ну подожди, стоп, подожди. Человек. Мне, смотри, меня че? не обзывай. Да. Смотри, я тебя не обзываю. Нет. Прошу, что ты я меня вас не, обзываю. не обзываю У нас без Слушай, сюда, не, слушай да. сюда да. Меня внимательно. Давай. мне внимательно. Мне надо семью как кормить. Я понял. Кто мне должен смотри, обеспечивать. Смотри, тебе. Я с... я госслужащий. Да, ты госслужащий. Тебе семью надо кормить. Вопрос. Нет, мне государство ну, платит вопросов деньги. Вопросов нет. Да, смотри, тебя государство не платит. Вообще не платит, все плохо, все уехало, все. Смотри, ты бедный мент, который там, ну вот, как соль без... да. доедаешь. Смотри, а да. по какой причине это все произошло? Делаешь аналитику? Конечно, делаю. По какой причине? Потому что был госпереворот в Киеве. В смысле, госпереворот в Киеве, уехали в Киев, но ну, не вяжется. В смысле не вяжется? Ну ты говоришь, госпереворот, наши шибер... На беркута туда хорошо, приехали. Хорошо, смотри, из Киева. смотри, окей, что перевернули? Давай вот поговорим на эту тему. Я же дончанин. Мне очень интересно с такими же, как... А мне интересно, да. вы откуда с Донецка? Или откуда вы с Донецкой области? Ты... вы откуда с дончанин? Донецк, Донецк, ты не поверишь. Самый Донецк. Донецк, Донецк, я не знаю, что такое Донецк, Донецк. Самый центр. Именно с Донецка, Донецка или с Донецка Да, самого Донецка, Донецка, самого центра. Вот смотри, Хорошо, по какой я причине, вам поверю, смотри, по какой... хотя я вас так не буду проверять, ну смотри, ладно. По какой причине начали банки выезжать? Делали ты в своей, в голове заключение. Что случилось? Почему банки? Почему все начали выезжать? Что же случилось в Луганске? Потому что произошла смена президентской власти незаконная. И от этого все банки начали Антиконституционная. выезжать? Антиконституционная. Я понял. Все там все плохо было. И от этого банки начали выезжать в Луганск? Да. А что, что, что это не случилось Не может потому, что банки начали а почему, а почему в Киеве начали все луганские номера, которые машины не, были? Не почему правда. Их все майданцы позабирали? Неправда это все. В смысле? У меня там я, беркута я были. До, я мои сих мои пор, беркута, которые там смотри, были. Смотри, я до сих пор... А, ну подождите, вы, вы у меня спрашиваете, и мне говорите, нет, такого не было. Зачем вы мне тогда Хорошо. спрашиваете? Хорошо, есть некий человек, Который забрал у тебя номер, а ты мент такой без этот самый не мог у него назад номер забрать. Какой номер? Нахуй мне номер? У людей машины позабирали имущество позабирали. Ну так надо было открывать судебное дело и так далее. Ты же мент. Вы чё, спустите, Вы опять, Смотри, включали, ты что, ненормальный? Вы 2014 год включали, что там происходило. Где там? Ты за Луганск мне расскажи. Ты, дай, ты в Киеве что? не был. Ты пытаешься рассказать. Друг за Киев? мой, назови мне расскажи. порядок смены власти в Украине. Подождите, Украина какое смотри. государство является? Каким государством являлась? Парламентская президентская. Кто тебе такое сказал? Написано у нас в Конституции. Почитай. Открывай Конституцию. Почитай. Нет у меня Конституции. Нет. Ну так открывай. Ты знаешь, что парламент э, партии регионов в большинстве сидел до сентября месяца. Так что перевернули. На момент государственного переворота так. Украина являлась. Президентская парламентская Хорошо, Республика. являлась. Все окей, вопросов нету. От этого что, надо было страну менять тебе? Так вы поменяли. Нет. В что... каким образом стал исполняющим обязанности президента? Ну объясните? там процедура есть. Нет такой процедуры. По ну, закону. Смотри, хорошо. Ни по какому. Смотри, Не Ни смотри. по Никакого закона. Ни по какому. Парламент превысил все полномочия. Но ты был Украиной, и ты остался Украиной. Ты есть Украина. Ты берал Януковича? Нет, Мне такая Украина не нужна, которая не соблюдается законы. В смысле, так ты такую страну выбрал, ты такого президента выбрал, ты такой парламент выбрал. Так Я это не ты... выбирал таких президентов. В смысле, Яныка ты не выбирал. Янека выбирал. Ну, так Яныка оказался слабый. Турчинова не выбирал. Хорошо, Турчинова ты не выбирал. Янек оказался слаб. Он тебя а не А как защищал. Турчинов стал президентом? Я не знаю. Он не стал президентом. Он никогда не был президентом. Он вот. стал исполняющим да. обязанности президента. Смотри, смотри. Каким образом? Я, давай смотри. Яныка, вот смотри, Турчинова всех туда все. Я их, вот все, они нарушили все, что только можно. Но ты есть Украина, ты есть Украина. Ты в 2014 году, Нет, Украина. Мне такая Украина Подожди, не нужна. подожди. Ты сейчас будешь оправдываться. Но я хочу тебе сказать, смотри. Я не оправдываюсь. Ну в 2014 году, такая Украина, смотри, в 2014 году. Вы ничего, вы меня не слышите? Мне такая Украина не Правильно, нужна. Правильно, надо не, сел, не нужно. Сел, чемодан, смотри, смотри, наказать, сел чемодан, уехал туда не Которой не соблюдаются элементарные права человека и Не соблюдаются, смотри. Которое не соблюдаются Конституционное право. Которое да. не соблюдаются выборы президента. Принимается украины, все, которые не соблюдаются выборы президента да. и референдум. Проведение референдума вообще смотри. на территории Все, смотри, все супер. Это, вот, не тебе, не, тебе не нравится. Вот тебе не нравится. Все, ты прав. Не, мне это не нравится. Это было да. нарушено. Подожди, нарушено. Все. Вот нарушено, все плохо, плохо, плохо. А твоему соседу все нормально. Потому что он дебил, он закон Подожди, он не знает. а как ты? Что значит дебил? Ты не про судья, и у него справка, есть, что он не дебил. Что это ты решил, что он дебил? А ему нравится да, все. Не... И что это ты взял на себя полномочия сказать, что я хочу поменять власть? А я тогда, власть тогда... не менял. Подожди, поменяли. подожди, как? Это что, там флаг поменялся на другую? Я власть не менял. В Но Кирилю страна поменяли. называлась Украина. Подожди, а там кто там... террористическую операцию вел? Турчинов, я? Но он же флаги не менял и страну другую не звал. Слышь, с какого хуя ко мне танки приехали, не к тебе домой? Подожди, они как были в Луганске, так и были. Танки никто не приезжал. Ты чё, блядь, на приколе, блядь? Ты был в Луганске? Был миллион раз. Где ты, блядь, был? Миллион раз был в Луганске. Где ты был, когда приехали танки, которые хуярили по Луганску? Где ты, блядь? А вот был? тебе расскажи, где они стреляли по Луганску? где? Я не знаю, где ты был сначала, мне скажи, а потом я так тебе как скажу. скажи, в какой стреляли? момент, когда, когда, дату назови, я тебе скажу. В любой момент четырнадцатого года. Давай возьмем июль месяц. Подожди, в июль приехали танки? Да. А откуда они приехали? Со стороны Рубежного. Приехали в Рубежное. Почему они стреляли? Для чего они стреляли? Ну, то я хочу спросить, а хера они стреляли? Правильно. Стреляли по тем людям, которые незаконно взяли оружие. А самолет какого хуя стрелял, по Я. Лутанскому? Да подожди, ты наваливаешь столько вопросов, я тебе не успеваю отвечать. Так давай нет, на один... ты не давай на... один не ответил. Подожди, я пытаюсь отвечать, а ты наваливаешь самолет, танки, все. Нет, давай нет, разберем нет, танки. Ну давай. ну давай танки разберем. Приехали танки, давай, давай. ужасные танки. Давай. По кому танки стреляли, как ты думаешь? Они просто так стреляли. А, то есть они брали заряжали снаряды и просто... Дурачье. просто а, дурачье. понимаю. То есть просто так стреляли. Или по почему-то, ну, стреляли, да. было причина. Или была да, причина. Просто. Ну, предположи, куда хорошо, куда они стреляли? Где в Луганске? Нас Мы сейчас... На смотри, нас, смотри, нас стреляли. посмотрят. Стреляли. На. Так, ладно, хорошо, я Окей. тебя понял. Где находится рынок 50 лет октября? Без понятия, я не луганчанин, я дончанин Блять, туда упало нахуй 50 человек трупов. Подожди, ты что дядя, Смотри. мне рассказывать. Окей, что... Что... Okay. что туда упало? Не за Луганска, где находится? Стоп, еще раз, я тебе как Луганчанин. Не надо мне стопать. Я, за вопро... за я тебе находится. вопрос задаю Луганчанину. Я тебе уже 20 вопросов задал. Ты ни на один не отвечаешь. Говоришь, я не знаю. Если ты не знаешь, мне что тебе... Я у тебя я спрашиваю, если я не знаю, я у тебя спрашиваю. Стреляли по Луганску. Окей, принимается. Меня там не было, ты там был. Стрельнули по Луганску. 50 человек убили. Чем убили? Танковым снарядом 50 человек? Да. Хорошо, окей. У нас же смотрят сейчас, посмотрят эту запись. Много луганчан. Ответь теперь. Ну, только ты же не соврешь. Куда стрельнули? Просто по рынку стрельнули. По рынку стрельнули, попали куда? В каком? В сапожника, в продавца овощей. Куда стрельнули? Или навесиком стрельнули? Просто, просто на весиком, Навесиком или прямой наводкой? Ну, я что, вижу, блядь, ты что, есть ты, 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 ты Подожди, ты опять на меня. Ты предположил, что с танка стрельнули по рынку? Или ты точно знаешь об этом? Я предположил, исходя из калибра, о, с которого был о. поражен рынок. Хорошо, есть где-то какие-то, можно, ну, я думаю, есть эти видео, которые, ну, этот, сняли... Включи Ютуб и -по посмотри. Да, смотри, хорошо. Вот ты как разбирающийся мент... Включи в Ютуб. Можешь увидеть, какой после себя оставил след. Ну, воронка там от этого танкового выстрела. Могу. Могу. Насколько крупная эта воронка? В зависимости от почвы, куда она упала. Ну, куда она упала? В тот момент. Тогда, в тот на, момент. Сваль. на На сваль. землю. Хорошо. Ну там на, ну, ну, на дом. Окей. В дом. В, тот в момент. квартиры я не знаю. Там Все, кто в, в тот момент. Куда попали? Ну ты же видел, ты же знаешь. В асфальт. В асфальт. В асфальт. То есть можно по, по этому самому определить, что по асфальту прилетел танковый снаряд? Примерно, да. Калибр. Калибр, да. да, понятно. То есть ты знаешь, после того, как там. Ну, какого размера танковый снаряд оставляет воронку? Примерно. В книжках я точно знаю о науке военной эти размеры воронок есть. Описаны. Так, ладно. Я, я еще раз вам вопрос задаю. Вы военный? Нет, я логику строить. устроить. Я взял книжку, почитал, что от МИДы 80 остается снаряд ямка, допустим, там 20 сантиметров глубиной. От 120 остается 50 сантиметров глубиной. От снаряда танкового, если он вот так стрелял, то может там до полуметра быть. А еще крупные... Луганская областная администрация кондиционер взорвался. Подожди, смотри, ну может танк. Подожди. Да ладно, ладно, танки. Смотри, ну смотри все, хорошо, обсудили. окей, я все, переехали, все, поменяли. От смотри, покрытия. окей, значит э, Полганская администрация. Я там не был, но я тебе расскажу, что я думаю на эту тему. Так, там там захватили власть какие-то люди. Ну, если ты знаешь, кто там заседал, скажи, кто. Если ты не знаешь, кто, значит предположим, что это были какие-то люди. Но это было не официально, это самое, не правительство Луганска, не руководство Луганска. А в Киеве это было... Подожди, вы про Луган... Ну что ж ты так прыгаешь? Мы же Луганск разбираем. Ну неужели ты в ментовке... Так мы, по... мы, мы в ментовке тогда вас, так... мы... Подожди, дядя, я должен подчиняться Киеву. Не надо мы, мы разбираем случай про Луганск. Причем здесь ты и Луганск. Да не Киев? надо мне разбирать случай про Луганск. Ты что, ты нормально? А? Он понимает, что его сейчас в угол загоняю. Прыгает, как лягушка. Давай разберем ты отдельный ты, случай. Ты с кем советуешься? Подожди. Ты с кем Ни с кем советуешься? Я не советуюсь. С тобой разговариваю. Украина по форме государственного устройства. Каким государством является? Республика. Что такое республика? Ну, страна, где публика живет. Это... Территориальное устройство какое было у Украины? Республика территориальное. ну скажи, Республики. какое, ну какое, какое было, скажи, какое. Какое? Вот прочитай сначала. Скажи, сука, прочитай, какое? Как... Я не знаю, расскажи, я какое. Я не скаж... буду, я тебе рассказывать. Ты не знаешь, речи, ну как какое, республика. ну какое, ну то, что ты не знаешь. Ну какое? Вот ну какое. Я не знаю, ну скажи. Ну скажи, хорошо, тогда тему ну сняли. Скажи, ну ты, тему, тебе ну казательно. тему сняли тогда. Я тебе говорю. Я не знаю. Парламентская республика была. На тот момент Янукович где находился? На работе. Его звали. Он ну, мотался везде, по стране ездил. А кто? кто? Имеет право Пару... держать отчет перед президентом. Назови мне. Подожди, смотри. Это. Когда президент уезжает из Киева, он. Да будет... не надо, ты мне на вопрос. Подожди, так я тебе Кому отвечу... подконтролен президент по... Президентской парламентской республики? В какой момент? момент командировки? В любой момент. Кому под Украинск... президент украинскому народу. Потому что он его выбирает. Какому? Украинскому народу, тебе в том числе. Ты же его выбрал. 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 У тебя есть рычаги влияния на где президента? Где он на тот момент находился? Ну, катался, где-то ездил. Где? Он ни мне, ни тебе не докладывал. Где он был не... на территории Украины? Был. С какого хера его сняли? Так его не сняли. А как? Подожди. Включай интернет. Включай давай, интернет. смотри. Давай я тебе рассказываю. Давай. Смотри. Да давай, включай. А, Янык, Янык, он наемный рабочий. Ты и я его наняли. Ну, согласен? Ну, мы его выбрали. Мы выбрали. Я его не нянял, ну, Я смысле, его, не избрал. Нянял. Избрал. Ты его избрал. Избрал. Ты его избрал. Ты свой голос дал, и я свой голос Президента дал. Президента не нанимают, его избирают. Смотри, мы его избрали, но у него есть трудовая книжечка. И когда мы его избрали президентом, он взял трудовую книжку свою, пошел в, этот самый в отдел кадров в администрацию, сдал книжку, а в книжке сделали запись: президент Украины. Согласен? Ну, он по понял пенсию. У вас есть юридическое образование? Подожди, смотри. Ну так... У вас какое образование? Хорошо, я понял. У вас какое образование? У меня два высших образования. Экономические? Нет, два высших образования. В смысле, у меня высшее образование горное, ДПИ? Не бывает два высших образования. Ну, если у меня два диплома, как тебе сказать, сколько у меня образований? Потому что бывает две специальности высших, а Хорошо. образование... Я, оно окей, одно окей, высшее. окей, у меня один горный инженер ДПИ, я горный инженер, а второй экономист, торговый закончил. Дальше что? Ну, так вот, смотри, с малого. Что у вас одно высшее образование? Хорошо, у меня одно высшее образование. Окей, вопросов нет. Янукович, придя на работу, сдал свою книжку трудовую в администрацию президента, ему написали: президент Украины в трудовой книжке. Согласен. Кто ну, ну, вам он... такое сказал? Ну, он, блин, он, в нашей стране, говорит. если он работает, зарплату получает и пенсию потом будет получать. Кто вам сказал, что Янукович пришел куда там? А куда он ее должен был сдать? В отдел кадра. Администрации президента. Он пришел в отдел кадров, отдал книжку, уехал. Да. Я... Ты не поверишь, так Кто, у нас есть... кто вам это сказал? Барасюк? Да. да у нас в стране процедура такая. Кто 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 Вам не был... это сказал. Покажите Нет. мне это видео. Покажите Подожди, мне такое. Подожди, то есть ты хочешь сказать, мне. что Янек незаконно работал? В смысле, незаконно? Он Но работал под... законно, смотри. потому что Закон, мы ну, его да. избрали. Из, избрали. Смотри. Допустим, предположим... Вы мне он говорите, насос. он... Подождите, вы мне говорите, он пришел и сдал. Кому он сдал? В администрации есть там, где записи делают трудовые. Потому что ну, вы а? должны. Ой, смотри. Покажите мне эту запись. Смотри, смотри. Ну, давай так. А когда-то его полномочия должны были закончиться? Ну, когда-то. Ну, когда срок закончится, да. полномочия... А пенсию он должен был потом получать? Ну, пожизненную, да, как да. президент. То есть, как пенсию, почем, на основании чего начисляется? На основании трудового стажа, там, все тело, правильно? Нет, а на основании нет? того, что он был президентом Да, но это же где-то записано, что президент он был. В законе. В законе записано, но в трудовой и в. А закон... вы ни одного закона не знаете. Я не знаю, но подожди, ему должны как-то пенсию были. Начать. А если вы не знаете закона, зачем вы со мной разговариваете? Вопросов по нет. Говорят? Вопросов нету. Есть в нашей стране такая И вы, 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 вы налево не смотрите, которые вам подсказывает. Вы либо со хорошо, мной разговариваете. Хорошо, либо я, спрошу, я, я, я буду налево не смотреть, Хорошо, нету тут никого человека, ну пусть так. Смотри, ну в, хорошо, нашей, давайте, стране, ну, в нашей стране вам, есть пока. ГЗОТ, и я думаю, ты такие слова знаешь. Это кодекс. Конечно, знаю. А вы знаете, как он расшифровывается? Кодекс законов о труде. А, ну хорошо, знаете. В хорошо, ГЗОТе дальше. написаны, описаны все там трудовые отношения и тогда все описано: как принимать на работу, как увольнять, как за прогулы, как туда, как сюда. И Янок, как президент он точно так этому ГЗОТу подчинялся. Там было описано, сколько пенсий. Кому подчиняется президент Украины? Согласно ГЗОТ, он подчиняется ГЗОТу. Ну, Вы ты? что, дурак? Зачем ты Покажите мне это. Он наемный сотрудник? Покажите мне, где написано, что президент Украины подчиняется ГЗОТу. А он что, царь? Покажите мне. Как тебе показать? Скажи, как тебе показать? Окей, стоп, как тебе показать? Дядя, ты не Дядя, понимаешь. смотри, различия. я не понимаю, смотри, я не понимаю. Скажи, как тебе показать? Возьми мне документ, открой. Какой? Где это написано, У Янка труд, трудовую книжку взять? Зачем мне трудовая Хорошо, книжка? Хорошо, все, нету. Все, Обязанности президента, все, давай, он, открой мне. Тварью, Обязанность смотри, президента. А, смотри, Янек творит, что хочет. Вот что хочет, творит. А ну, Зеленский сейчас творит. Так, что Мы же про Яныка. Чего ты спрыгиваешь с базара Яныка? Хорошо, а разговариваем по Янко. По Яныку, все, смотри. Да, дядя, дядь, смотри, я не соображаю, вообще, я не соображаю. Смотри, президент, когда уезжает со своего рабочего места, он по протоколу должен за себя кого-то оставить. Страна не может быть... Кто тебе <surs> это сказал? А, подожди, ну, какая-то ситуация. Есть у него заместитель? Нет. Нету. То есть он уехал и все, и страна остается без власти. Он Нету. находится на территории Украины. На территории Украины. Зачем я должен кому-то отчитываться? В смысле отчитываться? К нему принесли, у него куча день, каждый день приносят какие-то бумаги на подпись, все. Он говорит: так, сегодня ой, остаешься ой, за б**, меня б**, ты. Б**, давай так, ты либо Подожди. изучишь законодательство, все, а вот не этого. будешь обосновывать. Вопросов нет. Ты такой знающий. Какое у тебя, кстати, образование? Высшее юридическое. Что ты закончил? Выше юридическое Что ты закончил, я спросил, что ты закончил? Что вы закончили? Какой вы вуз ДПИ, закончили? ДПИ, Донецкий политех и Донецкий торговый. А ты что закончил? А В... я закончил Луганскую академию внутренних дел. Все, окей. То ты ментяра, обычный ментяра. <регу> Предатель еще к тому же. Вопросов нет. Тупой ментяра, он даже интересен. Моим подписчикам будет интересно посмотреть на тупого да мента. Мне все равно будет я интересно, знаю, как, как знаю, вас тревать, я дурака. знаю дурака. Так вот я тебе скажу так. При любых раскладах, какой любой президент уезжает со своего рабочего места, он оставляет за себя всегда кого-то. Где это написано? Нигде это не написано. Это нигде, если не написано, значит он не оставляет. Страна остается без власти и так далее. А если он заболел, где это написано? Ему вы, делают операцию, вы, зуб вы, вырывают. Вы путаете два я, разных Я путаю, блять, я путаю. Расскажи, как... два стоп, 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 смотри, Я путаю, расскажи, как должно быть. Ну, ты же знаешь, расскажи, ты же у тебя же юридическое Если. образование. Уезжает, так. Вот уехал он. Он никуда не уехал, он находится на территории Украины. Да, а ему на, а ему, на подпись, ему на подпись что-то принесли в администрацию президента. Что, сидят, ну, жду, что, что сидят принесли, ждут, пока приедет. Принесли что. Ну, сидят, ждут, пока приедет. Да. А, а вы о... думали, за него кто-то роспись будет ставить? Да, конечно, он же за себя кого-то оставляет. Ну что, дурак? Подожди. Директор завода, когда уедет, за него роспись что-то поставит. Заместитель, конечно. Для этого есть такая Если должность. будет что, если будет приказ. Правильно, так он по протоколу уезжает, должен вместо себя кого-то поставить. По оставить. какому протоколу, вы дядя тупой? Я не, не, не мне просто нет. Подожди, слова, смотри, вам, давай про вы Путина. Когда... Смотри, давай про Путина. Давайте не будем. Хорошо, про Путина, подожди. Потому что вы даже про Януковича. Да не я про Януковича. Янукович. Смотри, знает. Путин уезжает на Дальний Восток. А к нему в администрацию нет, Путина прислили бумажки. Все все, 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 конец, конец разговора. Какой он шикарный! Вы, он, вы просто, когда, он просто вы шикарный. Когда, вы когда изучите. Так, я изучу. Основы юриспруденции, основы конституционного права. выборов скажи еще раз слово юриспруденция. Вы высший закон, какой является в Украине? Ну, Конституция, блин. Что в Конституции написано? Написано. Что-то буквы написаны. Что написано, блядь? Ты нихуя написано, не знаешь. Написано, что, преда... ты что там предатель кого предатель это мразь и предатели предатель это мразь. Не... Там написано предатели это мразь в Конституции. Лайки и подписка. Такого поймал предателя. Калиброванно. Он еще ментяра с высшим образованием. Подписывайтесь. Ставьте лайк. А он бежать будет очень далеко. На, на меня сейчас да, лайки балалайка. поставишь. А я вас смотри. Выкину, балалайка, смотри. Балалайка твой теперь инструмент. Балалайка. Балалайка, давай. Балалайка теперь. Балалайшник ты. <соценно> Чао. Это просто песня какая-то. Какие сегодня предатели ловятся. Вот вы меня спрашиваете про дончан, часто спрашиваете, неужели все в Донецке такие? нет? Скажу так, в Донецке достаточно много нормальных людей. А, сидят сейчас, переживают и ждут прихода Украины. Они в оккупации. А вот эту оккупацию как раз вот создали вот эти менты поганые. Ему бы присягу выполнять, а он про деньги. Служил, он бабки брал, стопудово брал, трусил и вымогал, потому что ну, мы знаем в этой стране, как это все работает. И потом, как только все, он взял страну, поменял. У него была куча отмазок, 28 отмазок. Ну, ключевые эти, методические. Пляж, администрация, танки, базары, все, все то же самое. Только ментов, которые предали свою родину. Их надо судить еще жестче. Канал Папа Радио. Подписывайтесь, ставьте лайки и донатьте на Зсу. Луганс должен быть освобожден. Эта мразь должна понести наказание. Идем дальше.